Плохая экология, наследственность, нездоровая пища, алкоголь, прием лекарств могут критическим образом сказаться на здоровье вашей печени. Кроме того, нельзя забывать о гепатите, от последствий которого люди могут страдать годами. Корейские ученые, понимая, как важна печень для общей работы организма, разработали уникальный препарат – камин, который стал настоящей революцией среди гепатопротекторов. Его производят по древнему корейскому рецепту с использованием редких лекарственных растений, растущих преимущественно в Северной Корее, поэтому аналогов препарата на рынке нет. Главное достоинство камина в том, что он начинает действовать сразу, значительно облегчая состояние даже при запущенных циррозах печени. Камин способен снизить болевые ощущения, облегчить нагрузку на печень и способствовать ее регенерации. Эффективность камина доказана в качестве профилактики защиты печени при приеме антибиотиков или алкогольных напитков. Врачи нередко назначают камин в качестве лечебной, профилактической и поддерживающей терапии при гепатитах и других серьезных заболеваниях печени. Он способен за считанные дни нивелировать симптомы и облегчить общее состояние пациента. Доказана уникальность камина в качестве вспомогательного препарата при раке печени. Он способствует быстрому обновлению клеток и предотвращает рецидив. Кроме того, уникальный состав камина благотворно воздействует на весь организм в целом. Глицеррезин из корня солодки отличается хорошими восстановительными и противовоспалительными свойствами. Скополитин подавляет развитие патологии, снижает болевые ощущения. Катехин – сильнейший антиоксидант, помогающий быстро вывести токсины. Кверцетин – природный антиоксидант, усиливающий действие противовоспалительных препаратов. Эффективность камина многократно испытана. Используйте его, чтобы защитить вашу печень.